Дела духовные. Сегодня государственный советник республики Ментимир Шаймиев встретился с представителями Всемирной ассоциации содействия татарским предпринимателям. Они подарили устройство, которое воспроизводит суры и аята Корана. Тут же его и опробовали. Настоящая палочка-выручалочка для тех, кто неважно видит или не видит вовсе. Она переводит священную книгу на разные языки, в том числе на русский и на татарский. Выбор одним нажатием кнопки. Теперь в фонде возрождения 100 таких духовно-технических помощников. 100 экземпляров Корана, которые озвучиваются и переведены на татарский язык. На фоне того, что мы в понедельник в этот... Значит, перевалим уже самый большой печатный корабль в мире. В связи с этими событиями это огромный значимый подарок.